Озеро Красавица. Хоть и называется Красавица, но берега довольно уродливо замусорены. Людьми. Наступил второй день нашего приключения. Первый день даже было солнышко. Вот. А к вечеру пошел дождь. И, в общем, до сих пор идет небольшой. Вдалеке наша лодка, за ночь успевшая набрать воды, и наш палаточный, так называемый, лагерь. Озеро Красавица. Четыре палатки поставили, но спали только в одной. Которая не промокает. Доброе утро, Данил! Чё там, лодку затопило? Но зато никто мотор ночью не унес. Зато мотор никто ночью не унес. Я ночью вставал, еще не было столько воды. Проверял, подходил. Тут вон, смотри. Вон наши четыре палатки. Красота. Природы нет плохой погоды.